В наше время доброта, как бриллиант по ореху в ушах, не остается незамеченной простыми смертными, бедными и особенно больными людьми. 8 апреля, возвращаясь по Бакинской трассе домой из Кабардино-Балкарии, жителю из соседней республики на территории Ингушетии стало плохо. Мужчина не в состоянии был продолжать путь. Подоспевшие люди из числа водительского состава оперативно за 10 минут доставили его в республиканскую клиническую больницу города Назрань. С учетом его состояния и ранее существовавшего тяжелого диагноза, его госпитализировали в гематологическое отделение. Первым доктором, который осмотрел меня и за какие-то минуты по воле милостивого Аллаха вернул меня к жизни, говорит Ибрагим, была заведующая гематологическим отделением, главный гематолог Министерства здравоохранения Республики Ингушетия Медова Хава Якубовна. Несмотря на переполненное отделение, несмотря на то, что я из другой республики, хотя прописан в Ингушетии, но они, по-моему, еще не знали, меня госпитализировали. Плюс ко всему, приятно удивил и тот факт, что один из больных, которого должны были выписать только на следующий день, напросился на выписку, чтобы освободить мне койку. Поверьте, это был очень приятный жест. Дай Аллах ему здоровья. С момента поступления в это отделение я был поражен добротой и вниманием этих людей, начиная с врача, медицинским и кончая техническим персоналом. У меня такое впечатление было, что меня перенесли в СССР. Позже я стал наблюдать за этим замечательным человеком и прекрасным врачом, за ее отношением к больным со стороны. При мне молодой парень завел к ней в кабинет на коляске больного отца. Через полуоткрытую дверь я продолжал любопытствовать. Я хотел сказать себе: Ибрагим, они не только с тобой, как с человеком из другой республики, а со всеми хорошие, внимательные. То, что я увидел, вызвало одно умиление. Как она встретила старца, осмотрела, поддержала нужными словами и сама проводила его куда-то по коридору. Я в одно время был очень разочарован в жизни, может, этим и подорвал свое здоровье. Но увидев этих чудесных людей в белых халатах, я понял, что нужно продолжать жить. И не поверите, я снова по новой захотел жить. Если Достоевский говорил, что красота спасет мир, то я вам говорю, милые мои ингуши, доброта спасет мир. Во всяком случае, меня Аллах посредством доброты этих людей спас. Когда, казалось бы, самое страшное позади, меня положили в трехместную, чистую, белую со всеми удобствами и кипельно-белым постельным бельем палату. Магомед, сосед по палате, встретил меня, как встречают гостей дома. Мои наблюдения продолжались. Чуть позже, когда мне заметно полегчало, я вышел в коридор. Время было 21:30, а заведующая все еще была на работе. Я спросил у медсестры, а медсестры здесь, как родные сестры, почему Хава Якубовна не ушла? Она дежурная сегодня? Она ответила: нет, дежурных врачей у нас нет. В отделении очень тяжелая женщина, и Хава Якубовна 3-й сутки здесь, переживает, боится, что в ее отсутствии что-то случится. Моему удивлению не было конца. На второй день Хава Якубовна вызвала меня в свой кабинет и сказала, что хочет показать меня врачу-гематологу, морфологу, кандидату медицинских наук Мальсагову Ахмеду Халитовичу, и что он будет моим лечащим врачом. Эта встреча с таким уважаемым и чутким человеком и профессионалом своего дела останется в моей памяти навсегда. За время нашей беседы с ним не переставал звонить телефон. Чувствовалась занятость этих двух прекрасных врачей, Ахмеда Халитовича и Хавы Якубовны. Там был полнейший цейтнот. Но при всем этом они со мной были, как с единственным в мире пациентом. Вот этот их индивидуальный подход к больному стоит дорогого. Мне с каждым днем становилось лучше и лучше. Вернулся цвет лица, ушла желтизна, чувствую легкость в теле. И самое главное, прошли боли, которые в последние годы я постоянно испытывал. Меня так сильно переполняло чувство благодарности, и я думал, как же выразить его, и как отметить то, что я увидел здесь.
Сказать спасибо – этого так мало. Я захотел, чтобы весь мир узнал то, что есть в медицине люди, достойные права называться заслуженными врачами. И я решил обратиться к журналистам и блогерам. Вот так Ибрагим вышел на нас, и мы съездили в то самое отделение. Но поговорить с героями нашего времени Ахмедом Халитовичем и Хавой Якубовной у нас не получилось. Они действительно были, как выше Ибрагим отметил, очень заняты. Видя все это, даже и неудобно было занимать их время. Но поговорить с медперсоналом у нас получилось. Как на подбор красивый женский коллектив очень был доволен своей работой и руководством. Но чувствовала, что они хотели попросить о чем-то. И явно было видно о чем. Отделение небольшое. Оно рассчитано на 15 коек. Всего 7 палат. В штате 17 человек. А больные шли и шли. Больных много. Убедительная просьба к руководству Республики Ингушетия и к руководству Министерства здравоохранения. Пожалуйста, сделайте пошире и побольше возможностей этих медработников. Уверяю вас, заведующая этим отделением и ее прекрасный коллектив заслуживают вашего внимания и вашей поддержки. И очень надеемся, что в следующий наш приезд они будут в новом отделении и будут в нем дежурные врачи. По просьбе Ибрагима и пациентов этого отделения мы хотим подготовить отдельные репортажи про Мальсагова Ахмеда Халитовича и Медову Хаву Якубовну, в которых расскажем о них более подробно. А сегодня, в знак благодарности, Ибрагим попросил передать этим прекрасным людям в белых халатах музыкальную открытку. Спасибо вам, Ахмед Халитович, вам, Хава Якубовна, вам, милые сестры, вам, золотые руки санитарки. Пусть Аллах воздаст вам за ваши добрые сердца. Дал мялях долчан, ваш хикка. Благодарный вам, ваш Ибрагим. Словно став солдатами каждый день на смертный бой. Белые одежды для людей, как свет надежды. Вновь больных палаты, и близка чужая боль. И в борьбе за жизнь не знают, важен миг любой. Медбратья, медсестры и наши врачи за жизни сражаются днем и в ночи, своими рискуя, ведь вот в чем беда, да. Но клятве, что дали, верны до конца. За белою маской не видно лица, и только глаза с добротой говорят: я с тобой. В это время мирное у врачей, увы, свой фронт. Но других, спасая, не от пули погибают. Для кого-то солнце вновь окрасит горизонт. Значит, есть победа, значит, кто-то вновь спасен. Медбратья, медсестры и наши врачи за жизни сражаются днем и в ночи, своими рискуя, ведь вот в чем беда, да. Но клятве, что дали, верны до конца. За белою маской не видно лица, и только глаза с добротой говорят: я с тобой.
Спасибо, что несете этот крест. Вам выпала нелегкая дорога, вы будто бы посланники с небес. Не боги вы, но знаю, что от Бога, от Бога. И клятве, что дали, верны до конца. За белою маской не видно лица, и только глаза с добротой говорят: я с тобой. И только глаза с добротой говорят: я с тобой.